органе «Время итогов». Меня зовут Елена Мезенцева. Здравствуйте. И вот что вы увидите сегодня. Родина – это звучит гордо. Мы рады, что сегодня подключается всей своей мощью государство к этим вопросам. В Коми начался год патриотизма. Курс на импортозамещение. Дополнительно мы 400 тонн должны будем собрать. Положительные последствия отрицательных тенденций. 13 премьер. Василей – это песня нескончаемая. В Усть-Куломе прозвучали новые песни о главном. Цены на продукты. Кто только их сейчас не контролирует, а они все равно ползут вверх. По данным антимонопольной службы, в январе тот же сахар подорожал на 6%. А если сравнивать с ценой, что была год назад, то на все 50%. В новогодние каникулы по этому поводу ФАС получила больше 500 обращений со всей страны. Раньше в топе была цена на курицу, но тогда 700 сигналов поступили за полгода. В Коми тоже есть куда сигналить. Коми-информ, Юрган и Общественная палата, например, затеяли проект «Цены под контролем». 50 обращений уже в прокуратуре. Однако не будем горячиться и сваливать все исключительно на спекуляцию. Объективные причины сбрасывать со счетов ни в коем случае нельзя. И дальновидным местным производителям они даже на руку. Из лимона ведь можно сделать лимонад, верно? Как только курсы евро и доллара стали расти вверх, оптовики, а вслед за ними и розничные торговцы, ритейлеры, стали менять ценники на товары. Конечно, не на все сразу. Первыми под удар попали те, что импортируются, то есть ввозятся в Россию. За них расплачиваются валютой. Большую часть импортируемого в Россию занимает, конечно, бытовая техника. И вот наглядный пример. Раньше телевизор стоил $1000, то есть 35 тысяч рублей по курсу за доллар 35 рублей. Сегодня тот же телевизор в американской валюте стоит столько же, $1000, но заплатим мы за него уже 65 тысяч, потому что курс доллара вырос почти в 2 раза. То же самое происходит, к примеру, с завозными лекарствами и овощами и фруктами. Но, как известно, нет худа без добра. Подорожание зарубежных товаров дало зеленый свет российским производителям. Импортозамещение, как один из элементов оздоровления экономики, выходит на первый план. И чиновники, и эксперты говорят, Россия должна избавиться от сырьевой зависимости. Собственное производство, легкая промышленность, аграрный сектор могут выдать российскому рынку готовую продукцию. Доля продукции, которая ввозится в Республику Коми, она, к сожалению, значительно и высока. Это порядка 80%. И поэтому говорить об импортозамещении сегодня объективно мы можем только в части той продукции, которую производим сами. И поддержка производителям, она ведь у нас осуществляется не в связи с теми событиями, которые происходят сегодня. Это опять-таки плановая работа на протяжении достаточно большого количества времени. Работа, связанная с господдержкой сектора сельскохозяйственного. Причем здесь очень важно направление, которое касается господдержки в вопросах модернизации производств, в вопросах техперевооружения. Потому что именно увеличение объемов промышленного производства, укрупнение промышленных сельхозпредприятий позволит, в общем-то, сократить издержки, позволит сократить себестоимость продукции, ну и, соответственно, повысить ее конкурентоспособность. Аграрии Коми накормить себя, то есть своих жителей, готовы. Конечно, пока не на 100%, но к максимальному покрытию рынка они обещают стремиться. Одно из ведущих аграрных предприятий региона, совхоз «Пригородный», с лета прошлого года активно расширяет свои площади, чтобы в новый сезон нарастить объемы производства. Если в прошлом году валовый сбор овощей в защищенном грунте у нас был 2200 тонн, то вот в этом 2015 году, с учетом введения новых теплиц и с учетом планового повышения урожайности культур в защищенном грунте, мы должны выйти на 2600 тонн. То есть таким образом дополнительно мы 400 тонн должны будем собрать. В то же время все понимают, заместить привозные товары быстро и сразу все не получится. Это дело времени. К тому же производителям непременно потребуется помощь государства. Тем же аграриям с увеличением продукции понадобятся новые рынки сбыта и более просторные места хранения. Это комплексная работа, трудная, но перспективная. Санкции и последовавший за ним рост курса валют дали отечественным предприятиям шанс двигаться вперед и завоевывать новые вершины. Было бы желание. Татьяна Супряткина, Павел Фетисов об итогах негативных процессов, которые могут привести к весьма положительным последствиям.
Коми тем временем вошла в список 10 регионов с максимальной устойчивостью к кризисным явлениям. Рейтинг за декабрь опубликовал фонд «Петербургская политика». По словам экспертов, девальвация рубля стала для регионов стресс-тестом. Однако у Коми более 8 баллов из 10 возможных. И среди регионов Северо-Запада у нас конкурентов нет. Почему? Ну, во многом благодаря мерам по наращиванию продовольственной безопасности и развитию собственного сельского хозяйства. Впрочем, события начала 2015-го не подтверждают ожиданий о скором выправлении ситуации на рынках. В отчете фонда упоминаются различные сценарии дальнейшего развития ситуации, от девальвационного шока до эффекта импортозамещения. Многое будет зависеть от реакции региональных властей. Региональная власть, безусловно, реагирует на актуальные вызовы, и в союзники она берет силовиков. На этой неделе прошла череда коллегий, где люди в погонах договаривались о межведомственном взаимодействии. Смотрим обзор Максима Васильева. Сплоченность и консолидация сил. Этот тезис в обращении к силовикам региона у Вячеслава Гайзера, пожалуй, ключевой. Время нынче по-прежнему непростое, поэтому и власти, и правоохранителям нужно работать в унисон. Нынешняя стабильность в социально-экономической сфере должна стать базовым ориентиром для всех. От нас с вами жители республики ждут принципиального ответа на ключевые текущие вызовы. Это и рост цен на базовые товары, в первую очередь на продовольствие и топливо, проблемы жилищно-коммунального хозяйства, качество социальных услуг, соблюдение трудовых прав. И, конечно, я, как высшее должностное лицо, прошу вас уделить повышенное внимание этому блоку проблем. И не только потому, что сегодня он обозначен как особый президентом Российской Федерации, поскольку, в первую очередь, это важно, потому что это волнует всех жителей республики. Борьба с коррупцией в этом смысле приобретает совершенно новый акцент. Очевидно, что Коми, как, впрочем, и всей России, придется туже затянуть пояса. Поэтому тратить деньги региональной власти будут аккуратно и точечно. А вот правоохранители должны обеспечить четкий контроль. Результативность их работы – прямое влияние не только на ведомственный авторитет, но и на авторитет власти. Поэтому для прокурора республики личный контроль некоторых наиболее уязвимых социальных тем просто необходим. Помогать в решении острых вопросов, а не только следить за внутренней ведомственной статистикой, правоохранители вроде как готовы. Границы ответственности прокуроров четко обозначить практически невозможно. Любая сфера, где нарушается закон, подпадает под пристальный прокурорский надзор. Жители республики по-прежнему видят в органах прокуратуры надежный механизм защиты своих прав. В 2014 году свыше 6 тысяч человек побывали у нас на личном приеме и получили квалифицированную юридическую помощь. Прокуроры рассмотрели более 35 тысяч обращений. Каждое четвертое из них завершилось принятием конкретных мер в интересах заявителей. Впрочем, только лишь надзирать не самый лучший вариант в нынешних условиях. Активное вовлечение всех без исключения людей, проживающих в республике, в развитие экономики региона, может чуть идеализированная, но вовсе не совсем уж сказочная идея. Тем более, что примеры этого самого вовлечения в Коми уже есть. Речь идет о Жешерском фанерном комбинате, где вполне серьезно рассчитывают на осужденных. Подписан договор о предоставлении комбинату, расположенному на отдалении 50 километров от колонии рабочей силы, из числа осужденных поселенцев в количестве до 300 человек. Комбинатом созданы все необходимые коммунально-бытовые условия. Выделен третий этаж административного здания, находящегося на территории завода. Безвозмездно произведен ремонт, оборудованы коммунально-бытовые помещения по нормам положенности. Созданы условия для надзора и несения службы сотрудниками. С осужденных не взимается плата за коммунально-эксплуатационные расходы. В среднем же дневно на комбинате трудится 150 осужденных. События в Жешерте Вячеслав Гайзер назвал удачным экспериментом и с энтузиазмом воспринял идею переквалификации колоний-поселений в открытые колонии. Этот подход вполне вероятно принесет свою пользу в будущем. Транспортная безопасность – еще один уже не экономический приоритет региональных властей. В прошлом году аварий со смертельным исходом было слишком много. С целью предотвращения дорожно-транспортных происшествий и обеспечения транспортной безопасности я прошу вас быть максимально настойчивыми, требовательными и жесткими с нарушителями правил дорожного движения. На дороге не может быть несерьезных и незначительных нарушений. Каждый водитель должен понимать, что, сев за руль, он несет ответственность не только за свою жизнь, но и за жизнь и здоровье других участников движения. Как бы странно это ни звучало, но в Коми выросла уличная преступность. Даже в общественных местах, похоже, вряд ли теперь можно чувствовать себя безопасно. И на это Вячеслав Гайзер указал отдельно.
На это же обратил внимание подчиненных и Анатолий Жуковский. По итогам 2014 года количество преступлений, совершенных на улицах городов, районов республики, увеличилось более чем на 8%. Несмотря на то, что в структуре уличной преступности сократилось число совершенных убийств, грабежей, краж, не допущено роста фактов умышленного причинения тяжкого вреда здоровью, изнасилований, именно от степени защищенности и безопасности на улицах и в общественных местах граждане в большинстве своем оценивают нашу с вами работу, уважаемые коллеги. Межведомственное взаимодействие – это сейчас наиболее актуальная тема для всех силовых ведомств. Работать в унисон нужно всем, и Вячеслав Гайзер пообещал в этом лично помогать. Максим Васильев, Олег Юшков об уточненных приоритетах в совместной работе силовиков и власти. В нашей студии сегодня тоже человек с военной выправкой. Полковник Князев возглавил Главное управление МЧС в апреле и в первый же день заявил, что приехал сюда работать, а не отсиживаться. А у нас попробуй отсидеться. То наводнение, то пожар на нефтехранилище. Прошлый год явно был сложным для него. Узнаем, как начался нынешний. Здравствуйте, Александр Александрович. Добрый вечер. Сергей Шойгу, будучи министром по чрезвычайным ситуациям, в одной из передач показывал тревожный чемоданчик, который у него всегда наготове. Вот у вас есть такой? У нас у каждого сотрудника такой чемоданчик имеется и всегда готов для того, чтобы в любую ситуацию вместе с хозяином этого чемоданчика убыть. А вы за сколько можете собраться в дорогу? Я в дорогу не собираюсь, я всегда готов. В прошлом году, который был первым для вас в республике, вам доводилось довольно часто выезжать. Вот у меня вопрос, а зачем вам лично выезжать на места чрезвычайных ситуаций? Во-первых, как вы правильно заметили, что я только прибыл для прохождения дальнейшей службы на территории нашей республики. И поэтому я думаю, вот пока сам не окунешься во все это, пока не примешь какие-то управленческие решения по ликвидации или по минимизации, будем говорить, последствия чрезвычайной ситуации, лучше, наверное, и по-настоящему не поймешь. Заодно и познакомишься? И познакомишься заодно с территорией. И какие вы выводы уже сделали о нашей территории и о тех людях, с которыми вам предстоит работать в ближайшие годы, я надеюсь? Ну, во-первых, хочу отметить, что тот коллектив, который в главном управлении, это также представители всех органов исполнительной власти, федеральной, муниципальной власти, с кем мне уже практически приходилось совместно работать, решать вопросы. У меня только положительные эмоции. Это люди грамотные, специалисты, оказывают поддержку во всех вопросах, поэтому здесь, я думаю, что северные люди – это особый такой склад человека, когда нужно, во-первых, рассчитывать только на себя и оказывать всяческую помощь ближнему. Поэтому мне комфортно общаться, работать с людьми. Несколько лет назад эксперты разного рода прогнозировали такие просто апокалиптические картины. Говорили о том, что наше хозяйство, которое формировалось еще в советские годы, наша промышленность, уже настолько все поизносились, настолько все поистрепались, что будет целый вал разного рода техногенных и прочих катастроф. Вот как вы думаете, эти прогнозы сбываются или все-таки в свое время люди просто перестраховались? Ну, в принципе, даже наша вся система МЧС, она работает. Первое – это прогноз. Мы должны прогнозировать любую ситуацию, которая могла бы пройти, но независимо от того, новый это объект, старый объект, то ли это здание, построенное еще в постсоветское время, или современное здание. То есть мы, в принципе, прогнозируем все виды возможных чрезвычайных ситуаций, которые могут сложиться на территории, соответственно, нашей республики и в стране в целом. Хорошо, ну вот вы сделали этот прогноз. Так он сбывается или нет? Вы знаете, прогнозы, конечно, лучше, чтобы не сбывались. Но в зависимости от суток, от времени года, иногда бывает, что прогнозы у нас сбываются и на 70, и на 80%. Это вот в частности по лесопожарной обстановке. А вот такие ситуации, как наводнение, которое случилось в прошлом году в Уссыльском районе, насколько отлаженно работали службы, насколько это привычная ситуация и для жителей, и для вас, как спасателей? Ну, ситуация, опять же, вот если брать именно Уссыльский район, где, как вы правильно заметили, после прибытия к новому месту службы я буквально через неделю оказался
один на один, где вынужден был принимать решения уже. Хотя, если взять Петербург, где я проходил службу, там, конечно, другие немножко прогнозируются другие чрезвычайные ситуации, то готовность органов управления была, конечно, к возможному такому последствию. Но, понимаете, есть природные катаклизмы, которые до конца человек не способен спрогнозировать. Это вот именно та кромка льда, которая стала и не дала дальнейшему прохождению ледового покрова, и что спровоцировало такой высокий подъем уровня воды. Но, тем не менее, после этого был проведен тщательный разбор данной ситуации. Конечно, есть много недоработок, как и в органах муниципального уровня. Какие-то, может быть, вопросы есть и к нашим структурам. Но после этого был проведен ряд занятий, ряд мероприятий с председателями КЧС всех муниципальных образований республики, где мы еще раз отработали методику вот именно по возможному ходу данных ситуаций с перспективой на следующий год. Поэтому печальный опыт у нас 2014 года есть, и будем надеяться, что мы выполним весь перечень превентивных мероприятий, чтобы в 2015 году не допустить такого масштабного подтопления. И даже если оно будет, то, по крайней мере, необходимо будет провести весь комплекс мероприятий по эвакуации и отселению непосредственно жителей, а также крупного рогатого скота. Вот у нас, значит, Коми с точки зрения чрезвычайных ситуаций, это что? Это наводнения, пожары. Вот какие у нас наиболее распространенные такие чрезвычайные ситуации, к которым вы должны быть готовы именно вот на этом месте? Совершенно правильно у нас. Это наводнение, это огромные лесные площади, это лесные пожары. У нас имеется много объектов нефтедобывающей промышленности. Это, опять же, взрывы, пожарные, опасные объекты. У нас имеются также химические объекты. У нас имеются социально значимые объекты. Это с круглосуточным пребыванием людей, это лечебные учреждения, интернаты и так далее. То есть, в принципе, вот если взять всю республику, то все те виды, которые характерны в чрезвычайной ситуации, могут происходить, они имеются на территории. То есть у нас не может быть только пожара в степи, потому что степи нет. Опять же, у нас есть такие площади, где пройденный огнем, может быть, уже и напоминает, что площадь, лесистая местность чередуется с отсутствием растительности, поэтому, естественно, нет у нас схода лавин. Это в какой-то степени облегчает нашу работу. Нам хоть в этом повезло. Скажите, пожалуйста, что касается взаимодействия с нефтяными предприятиями в чрезвычайных ситуациях, насколько они открыты для контакта со спасателями? Как складываются ваши отношения в чрезвычайных ситуациях? Наверное, компенсации за трудный прошлый год были достаточно спокойные новогодние каникулы. Или мне показалось, что спасатели прожили первые дни года спокойно? Может быть, если вам показалось, то есть показалось, наверное, всем жителям республики о том, что все прошло спокойно, наверное, это самая высокая оценка деятельности наших подразделений и всех тех силовых структур, которые имеются на территории республики. Если честно говорить, что была перед праздничным мероприятием проведена огромная работа профилактическая. Во-первых, это были проверены все места, где были спланированы проведения мероприятий. Это детские елки новогодние. Также вы прекрасно понимаете, что многие организации проводят корпоративные праздники. То есть все места, где мы знали, будут проводиться мероприятия, были проверены. Где собирались больше 3. Да, будем говорить так, что. И самое главное, огромное значение мы придавали это к местам реализации и хранения пиротехнической продукции. Также были определены места у нас, где необходимо было производить вот эти выстрелы, чтобы не нанести вред и здоровью человека, а также не последовало после этого пожаров. Но самая главная оценка, что в местах проведения мероприятий, в период проведения праздничных мероприятий у нас не произошло ни одного ни пожара, ни нарушения жизнеобеспечения деятельности. А вот как, мне всегда интересно, как работает вот этот профилактический механизм? То есть вы пришли и что-то людям рассказали? Вы знаете, вот есть одна особенность, да, хорошо проверять те поднадзорные объекты. Значительно сложнее обстоит ситуация с частным сектором. Вы прекрасно знаете, у нас более 5,5 тысяч имеется зданий на территории республики. Это вот 12-квартирные, там 24-квартирные дома деревянные.
И если уже зданию более 25, 50, 60 лет, то древесина настолько высыхает, то даже достаточно малейшего огонька, будем говорить, даже от горящего бенгальского вот этого огня, чтобы это здание у нас полностью вспыхнуло. И есть особая категория жителей, которые проживают в этих домах. Вот рекомендую посмотреть на сайте Главного управления. Начиная с 1 числа у нас шла плановая работа именно по посещению именно социально не адаптированных, будем говорить, слоев населения. Теперь у вас впереди крещение. Вот вы сами будете окунаться в купель? Отвечаю на вопрос. В течение последних 3 лет я ежегодно проводил этот процесс омовения. Вот в этом году пока еще не решил. А вот то, что трактор провалился на Сысоле, это значит, что вот это место для купания оборудоваться не будет. Это значит, лед очень однозначно. Это тоже, вот видите... Нет худа без добра, в общем. Да, это вот, будем говорить, раз это мероприятие проводится, мы прекрасно знаем, что освещение этого места должно пройти. Вот, наверное, это какое-то знамение, какой-то знак о том, что лучше поиметь такой небольшой случай, когда трактор провалился, чем потом иметь наиболее худшие последствия. А вот вас как подчиненные зовут? Александр Александрович, это очень длинно, или все-таки Сан Саныч? Большинство подчиненных называют товарищ полковник, Сан Саныч и Александр Александрович, в зависимости, наверное, от должности, наверное, как они тоже Я не могу за них это сказать. Я единственное скажу, что вот именно созвучие Сан Саныч, даже когда вот у нас форму ввели новую, и здесь вышивают фамилии и инициалы, в Петербурге мне даже однажды принесли фамилию, было написано так: Князев СС. И когда я спросил одного сотрудника, говорю, а что там написано? Говорю, все правильно, говорит, Князев Сан Саныч. Был такой случай, курьезный, но тем не менее. Спасибо вам большое, Сан Саныч, за беседу. Пока мы прощаемся с гостем, посмотрите, пожалуйста, топ-7 времени итогов. Новогодние каникулы для Коми стали аномально холодными. Температура воздуха была ниже обычной на 10-15, а в отдельные дни на 20-23 градуса. Самым холодным местом стал Вуктыльский район, где столбик термометра опускался до минус 50. Мэрия Сыктывкара отреагировала на обращение общественников и жалобы горожан на невывезенный снег. Вице-мэр Магомед Османов пообещал, что за неоказанную услугу коммунальщиками будет сделан перерасчет. Интинская горбольница получила 2 современные медицинские установки – УЗИ и переносной рентгеновский аппарат. Общая сумма покупки – около 4 миллионов рублей. Флешмоб «Мекоми кывса ради тада-теда» «Я знаю и люблю коми-язык» дошел до Финляндии. Стихотворение на коми-языке прочитал студент факультета финно-угорских языков Университета Хельсинки. Юрган запустил новую версию сайта. На его главной странице интернет-пользователи отныне могут смотреть передачи телеканала в высоком качестве. Ухтинки Фануза Кадирова и Лиана Ганеева в составе сборной России стали бронзовыми призерами молодежного чемпионата по хоккею среди женских команд, который прошел в американском Буффало. В четверг из Сыктывкара в Усинск отправился специальный вагон для маломобильных граждан. Он оборудован электроподъемником для удобной посадки и имеет увеличенный тамбур. 2015 в республике объявлен годом патриотизма. Причем, что называется, по просьбам ветеранов и трудящихся, которые продвигали эту идею при личном общении с главой. Как она созрела, в общем, понятно. Внешнеполитическая ситуация вызвала подъем национальной солидарности. Да и дата большая грядет – 70-летие Победы. Сначала хотела сказать, посмотрим, чем этот год ознаменуется, а потом поняла, что это неправильно. Как этот год пройдет, зависит от каждого из нас. Чего смотреть со стороны? Надо участвовать. Год патриотизма – подходящее звено, логично следующее за годом здоровья. В 2014 году жители республики совместными усилиями возродили традицию, которая, казалось бы, канула в лету. Не без азарта, но и с завидными стараниями ГТО сдавали все без исключения – школьники, журналисты и даже чиновники. Слова из забытой аббревиатуры «труд» и «оборона». Кажется, это и есть главные составляющие патриотического воспитания.
Впрочем, акции патриотического характера в республике проходят регулярно. Знамя Победы, Дорога памяти и десятки других мероприятий, призванных пробудить и укрепить в жителях региона любовь к своей родине. Неотъемлемой частью патриотического воспитания стали и кадетские классы. В Усть-Цильме первый такой класс открылся в 2009-м. Сегодня уже вся школа стала кадетской. Я, хозяин Снежана Александрова, вольно принимаю на себя благородное и почетное звание российского кадета. Обязуюсь верно, самоотверженно служить своему Отечеству, быть честным и верным товарищем, свято блюсти честь свою и кадетского класса, воспитывать и лучшие человеческие качества, всегда следовать Суворовскому лидеру. Жизнь Отечеству в честь никому. Ижемский район собирает молодых патриотов республики каждое лето. Они принимают участие в богослужениях, ходят в походы, изучают историю страны и получают навыки армейской жизни. Мы знаем очень много нового. Нам рассказывают, там учили портянки завязывать, метать ножи. Мощная поддержка призывников – еще один виток масштабной патриотической работы. Так, в Сысольском районе для будущих армейцев устраивают большие поводы. Во время торжества ветераны Великой Отечественной и локальных войн передают призывникам Знамя Победы. Во время нынешнего призыва реликвию принял Константин Логинов. Такая честь молодому человеку выпала не случайно. Институт он закончил с 2 специальностями и красным дипломом. Гордость, чувствую, в общем, боевые чувства. Вперед за Россию. Регулярно навещает военнослужащих из республики и глава Коми. Приезжает на призывной пункт в Емве, затем посещает солдат в воинских частях и в регионе, и за его пределами. Вот на этих кадрах, например, Псковская воздушно-десантная военная дивизия. Губернатор смотрит, в каких условиях служат выходцы из Коми, и общается с ними. Самое главное, что вот беседуя с ними, вот сегодня видел, у ребят глаза горят. То есть никто из них не то, что там не разочарован, да, а счастлив, что он пришел, что он служит, и служит именно в таких условиях. Ну а то, что условия эти очень достойные, мы сегодня вот в ходе этого визита убедились, и будем со своей стороны делать все возможное, чтобы вот контролировать все места службы, там, где у нас массово ребята наши служат. Воспитание патриотизма нужно начинать уже с малых лет, говорят педагоги. Елена Чинченко, например, преподает историю в одной из сыктывкарских школ. Говорит, у нынешних ее учеников о войне довольно скудные представления. Между тем, история побед дедов и прадедов – отличная почва для воспитания бережного отношения к собственной стране. Именно поэтому вместе со школьниками педагог провела масштабную работу. Собрала сведения о воевавших родственниках ребят. Нашлась информация даже о тех, кого официально считали пропавшим без вести. Поиск сведений, по словам Елены Юрьевны, оживил школьные будни и вдохновил самих учеников. Патриотизм – это не сухое слово. В первую очередь, вот мы, как историки, видим, что для детей слово «родина» означает, во-первых, это любовь к малой родине, это любовь к языку, знание литературы, знание искусства, это и преклонение, может быть, даже в какой-то степени перед нашей историей у наших детей есть. Им не безразлична судьба нашего современного развития России, то, что организует наше правительство во главе с Путиным. План мероприятий «Годы патриотизма» пока только разрабатывается. По просьбе главы Коми к его созданию активно подключились ветеранские организации. Именно они много лет стоят в авангарде патриотической работы. Не остались в стороне также волонтеры и представители партий. У нас уже составлен план мероприятий, который мы будем согласовывать с правительством республики, и совместно с ними, учитывая их мнение, будем воплощать этот план в жизнь. Например, одним из направлений это празднование 70-летнего юбилея Великой Победы нашей Родины над фашистской Германией. Намереваемся провести фестиваль патриотической песни по Республике Коми. В том, что событий в год патриотизма будет немало, сомневаться не приходится. В год 70-летнего юбилея Победы иначе просто быть не может. Кстати, подготовка к нему началась еще в прошлом году. Главная цель организаторов, чтобы принять участие в празднике и стать свидетелями торжества могли как можно больше людей. День Победы был и должен оставаться праздником всенародным. Александра Маркина, Константин Стратиенко об итогах большой патриотической работы, которая в этом году станет еще более масштабной.
Год патриотизма в Коми начался самым патриотичным, самым народным фестивалем «Василей». В этом году с усть-куломской сцены прозвучали 13 новых коми-песен. Придуманный в 1994 году народный праздник организаторы сумели превратить в настоящее шоу, которое уместилось в 3 часа. Для тех, кому билетов не досталось, их, кстати, разобрали за пару часов, перед Домом культуры установили большой экран. Анастасия Тюрнина побывала за кулисами гала-концерта. Такое количество людей в Доме культуры села Усть-Кулом собираются лишь на Василей. Здесь и авторы песен, и танцоры, и артисты. Причем со всех уголков республики. Из 32 заявок на Василей отобрано лишь 13 песен. 14-я прозвучит вне конкурса. Авторы из Ударского, Каркиросского, Усть-Куломского, Сосногорского, Ижемского районов. Исполнители, профессионалы и самодеятельные авторы. Работа жюри конкурса началась еще в декабре. Заявки последние годы рассматривают очень строго. Оценивают работу композитора, поэта и исполнителя вкупе. Если брать тех же авторов, мы же те произведения, которые исполняются на Василее, мы их просматриваем заранее и где-то что-то поправляем. Вот. В связи с этим авторы могут согласиться, а могут не согласиться, но чаще всего соглашаются. Режиссером нынешнего Василея стал уроженец Коми, а ныне житель Санкт-Петербурга Алексей Полубояров. Он поставил перед собой задачу внести в фестиваль новые нотки. Придумать для каждого номера нечто оригинальное. Сложного, пожалуй, не было ничего. Единственная разница в том, что я не коми-говорящий человек, а все песни на коми-языке. Но хорошие друзья помогли, перевели нам тексты, и мы разобрались и все сделали. Близко познакомиться с песенным творчеством конкурсантов пришлось и Анастасии Ярковой. Мастер песочной анимации на каждый музыкальный номер придумала свою живую картину. Сюжеты сменяли друг друга и радовали зрителей. Основатели конкурса «Три Василея» Гущин, Чуюров и Ладыгин по традиции тоже выставили свои песни на конкурс. Тем более, что требования жюри бывалые авторы за 22 года хорошо изучили. И к Василию подготовились основательно. Лукавить не буду. Мы уже знаем, что такое конкурс. Мы уже знаем, что такое жюри профессиональное. Мы знаем уже, как оценивает и какие вещи зритель. Поэтому понятно, что кто-то рассчитывает на приз зрительских симпатий, и довольно это бывает хитро. Мы примерно знаем общий уровень произведений, которые оцениваются на гран-при, на первые 3-4 места, скажем, да? Вот. Понятно, что каждый композитор хочет, чтобы его песня, если не стала гран-при, то, какой солдат не мечтает стать генералом, да? Вот, поэтому принцип этот работает, это мотор праздника, это конкурс. Кстати, песня Василия Гущина в исполнении ансамбля «Июль» получила на Василее приз зрительских симпатий. Гран-при присудили творению Таисии Чаплыгиной «Коми Мун», а вот все призовые места остались на родине Василея в Усть-Куломском районе. И хотя новых композиторских имен фестиваль не открыл, основатели конкурса и их коллеги в долголетии Василея уверены. Испокон веков сочиняли песни и сочинять будут. Никогда не угаснет Василий. Это новая республика, новая жизнь. Я рад, что Василий живет. Иногда удачнее, иногда не очень удачнее, но главное, что живет Василий. По традиции победителей и участников конкурса поздравил глава Коми. Вячеслав Газер отметил, что Василий не только бережно сохраняет и приумножает коми-культуру, но и обладает удивительной домашней атмосферой. Я считаю, что вдвойне приятно, что 2015 год, который у нас объявлен в республике годом патриотизма, начинается самым как раз патриотичным, самым народным песенным фестивалем республики. Я поздравляю всех участников сегодняшнего замечательного нашего музыкального праздника.
Кстати, достать билеты на Василей, как и раньше, было непросто. Но фанаты конкурса делают все, чтобы попасть в зрительный зал. Я на Василей приезжаю каждый год. 22 раз уже смотрю. Стараются организаторы. Каждый раз новенькое что-то придумывают. В первый год лошадь на сцену поднимали, а на сей раз вот коза вышла. В этом году концерт был не затянутым. Здорово. Еще одним подарком для зрителей стало выступление питерского ансамбля народной песни «Дивоград». Ремиксы и модный битбокс публика принимала на ура. Эксперты после этого выступления питерского ансамбля отметили, необычная манера исполнения вполне может вдохновить на творчество авторов, и не только известных. Хотелось как раз вот молодые таланты, чтобы они подхватили эту идею, может быть, немножко ее как-то интерпретировали уже в современное пространство, для современного зрителя, для своих односельчан, для нас, горожан, чтобы они могли нас заражать вот именно новыми идеями, новыми проектами, новыми песнями. Возможно, кузницей новых кадров, в том числе и композиторских, станет детский конкурс коми-песни «Василек». Он также проходит в Усть-Куломском районе и уже набирает обороты. Анастасия Тюрнина, Иван Богомолов, Павел Фетисов, Олег Костромин об итогах уже традиционного, но каждый раз удивляющего новизной песенного фестиваля. Я прощаюсь с вами ровно на неделю. Всего доброго и до встречи.